Прошу гостей, готувати каву, наче збиратися думками у розмові. Мета жінки у кожного вона своя знайти кохання, досягти успіху в роботі та в особистому житті, позбутися сром'язливості та навчитися без проблем спілкуватися з оточуючими і отримувати справжнє задоволення від життя. Та все ж таки головне кохання: як бути коханою та щасливою? Відповідь на це знає наш гість, кандидат психологічних наук Олена. Рыгацкая. Доброго ранку, колено. Доброе утро. Ну и, конечно, такое вопрос, как же все-таки стать щасливою жінці? сразу, да, такой глобальный вопрос. Понимаете, если говорить уже о таком глобальном понятии, как счастье, то нужно, наверное, сузить воронку. Для кого-то счастье это реализация собственной личности, для кого-то счастье это реализация в близких отношениях, да. Но в mm -hmm. любом случае, женщины 15 лет назад и 10 лет назад, и вот я смотрю, женщины хоть и меняются и сейчас, но они стремятся к женскому счастью, к отношениях в паре, к гармоничным отношениям, да, они ищут на вопрос как быть счастливой, да? Красуни, наши черевни, будь ласка, телефонуйте прямо зараз, 494-1194 и долучайтесь до нашей разговоры, будет интересно. Что ж, я вижу у вас книжка, пани Алена, «Любовь в жизни женщины. Путь от расставания и одиночества к зрелым отношениям». Да. Так, здесь какая-то методика, да? В книжке изложена моя авторская методика, над которой я работала в рамках тренингов индивидуального консультирования женщин 17 лет. То есть здесь представлены 57 упражнений. По-моему, я сюда включила, которые, собственно, динамично развивают женщину на уровне сначала личности, а угу, потом уже угу. ее внешних проявлений. Потому что на сегодняшний момент очень много информации, опять же, возвращаясь, если к Вопросу, как привлечь в свою жизнь, любовь, да, нам сейчас очень много рассказывают о внешней какой-то атрибуции: как одеть украсить себя рюшиками, как правильно там, бабки да, смотреть в угол на нас на предмет, как э, изобразить перед мужчиной женственность. Но это все поверхностные моменты, которые э, только привлекают внимание. Да, если правильно делать, то женщина привлекает внимание мужчины. Но! потом отношения не развиваются угу. на каком то этапе через неделю через месяц через три он либо пропадает либо не так часто звонит то есть в любом случае не то что даже не хочет жениться и как то отношения не развиваются дальше скорее всего они прекращаются чаще всего это возникает именно потому что Привлечь внимание – это одно, а быть интересным для мужчины – это совершенно другое. Мы уже привернули увагу наших глядачей. Пани Олене, извините да. меня за то, что вас э, перебиваю. Э, давайте мы думаем, что мы э, тем, кто дозвонится, э, подарим эту книжку. Бо Конечно, ли? обязательно, даже с автографом. И же у нас уже есть звонок. Алло. Алло. Алло, мы вас слушаем. Зірвався дзвіночок, на жаль, але я вам нагадую, шановні наші любі жінки, телефонуйте у прямий ефір ми сьогодні розмовляємо про те, як ну, все ж таки здобути щастя та кохання саме жінці, і даруємо ці книжки з методикою, так да. як це зробити, практичні да. практичні поради. Да, она максимально практичная эта книга, и она отличается от многих других тем, что здесь не представлена э, техника манипуляции мужчины. Сейчас очень много учат этому. Это НЛП, где да? они, ну НЛП это понимание, это работа с восприятием. А, не, а манипуляция это вот что такого сказать мужчине, где расплакаться, где что-то забыть. Ну то есть почему-то женщины думают, что мужчины этого не понимают. Сейчас мужчины э, mm -hmm. психологически здоровые, они очень умные, они все прекрасно видят. Поняла, здесь есть звонок. Алло. Алло. Доброго ранку. Здравствуйте. Как вас зовут? Лена, меня зовут. Оленочка, очень приятно. Ваше Ваши запитания до пани Олени. А, да, у меня такой вопрос. Вот я замужем уже второй год, mm -hmm. и такая проблема столкнулись, что мужчина потерял ко мне мой интерес, потому что я его очень люблю, а он этим начал пользоваться и уже не замечает ни любовь, ни вот то, что было прежде. Хотя при этом я вижу, что она осознает, но как мне себя с ним вести, чтобы вновь его в себя влюбить? Вот это трудно. Угу. Очень Дяк хороший вопрос за Я попытаюсь емко на него ответить Дело в том, что когда отношения начинаются Из двух я Я мужчина и я женщина Формируются мы Но это мы нужно поддерживать тем, что нужно сохранять интерес друг к другу. А только находясь в «мы» в рамках семьи, это невозможно. То есть, смотрите, допустим, женщина вышла замуж, она вся посвящает себя семье, и при этом она трансформируется, то есть она теряет интерес мужчины как личность. То есть ей нужно на время выходить из семьи, получать там, я не знаю, в профессиональных моментах, в социум выходить, ага. э, как-то реализоваться и приходить опять вот в это мы. Если этого не происходит, возникает э, симбиоз. То есть, когда одно я поедает другое. То есть кто-то кому-то становится неинтересно, двум я становится тесно в мы. И чаще всего, кстати, мужчина побуждает женщину не крась больше губы красной помадой, не одевай короткую юбку. То есть, так он это. пытается ее чуть-чуть трансформировать, чтобы ему было спокойнее и удобнее. Но потом, э -э Елена, это не к вам, но если вот говорить о тенденциях 10-летней давности отношений, 12-летней, если происходит измена, то очень часто мужчина находит себе женщину такую же, какой была его, его, жена, когда они познакомились. То есть терять себя в отношениях нельзя, растворяться в отношениях нельзя. Нужно сохранять собственное «я», свой стержень. Это и есть та изюминка, когда женщина не до конца разгадана мужчиной, потому что в ней все время появляется что-то новое. Паня Олена, на жаль, час швидко плыне. Оленочка, я до вас вертаюсь. Ця книга ваша. Мы обовязково, пані Олена Рихальська, залишить автограф. Да, да, Люб Бов в житті жінки» – Це книжка ваша. На жаль, ми інформація. мусимо вже попрощатися, пані Олено. Дякую вам за слушні uh -huh. поради. І до речі, якщо ви хочете, щоб ваша розмова тривала довго, не забувайте підливати в чашки Ромок кави. Тоді можна спілкуватися хоч цілу вічність. А зараз з вами буде жінка, до якої все ж таки прийде кохання. Лідія Таран. Щоранку на каналі 1+,1 Плюс Кави. Якобс запрошує гостей.